Беларусь помнит. Спецпроект «День Победы». Когда-нибудь наступят времена, когда все войны закончатся. Мы не хотим стрелять. Мы не созданы воевать. Но защищать Родину должны быть готовы. Кожному слову потомок, что я говорю тебе, вер. Спочатку солдат невядомый. Лежал я не тут, где теперь. Забитый я был под Москвою, и там, непознанный никим, засыпанный родной землею, был с именем забытым моим. По воинскому обовязку на могилку каска лягла. Ах, вечный грудок мой, ды каска, ашчаный грудок, ды мгла. Не просто солдату подняться за пошних позиций своих, а только со мной не сгаджаться. Есть право такое, живых. Сегодняшний схол мой не знае, не быту глухим бурянем, и той, кто у столицы бывае, теперь не минае мене. Проходит сивая жанчына, что недзе далеко живе, и тихо, як родного сына мяне до себе позове. Лютую на улице стюжа, а нехто, откуль же мне знать, припынится, именем мужа поклича с-под каменя устать. Я рос сиротою, признаться, ни жонки не мел, ни малых, а только со мной не сгаджаться, есть право такое у живых. Вяки пролетять за вяками, позбывши войну назавжды. И, може, гранёный мой камень грудку позаздростить тады. Коли уже ни сына, ни мужа никто не покличе в бяде, и памяти колкое оружие на зорку его не упаде. Коли с безназоўных позиций скрозь каски пробьется имгла, а лес ее насенья позычить, а солнце огню и светла. Я мог бы сосной, ти вербою, шуметь промеж дрэў дорогих, але не сгаджаться со мною, есть право такое у живых.